Вчера произошло ганебное явище. Приехал к нам подонок. Он же на, на данный момент президент Польши Дуда. Дуда это э, резиновая Дуда, на которой Дудят. Это секс шопа. И его охранники, выродки, вышли, вот это ну, получается. Э, ну, мы клеили там на броники, там, на руки, знаки отличия. И они наклеили липучку шеврон так называемый э, армии Краевой. Армия Краева это была полная аналог, только наоборот, ОУНБ Шухевича. И они финансировали с Лондона, этим правительством вы знали, ну Черчиллем они финансировались. И они вели активные, там же против ОУНБ воевали, как и поляки, которые были во вспомогательной полиции в Германии так и армия Краева, и еще там Хлопаки, там, стражи Хлопаковские, там, ну, их там много было. А он бы не позавидуешь. И они чинили, это были основные геноцидники против украинского народа. не хорошо их знают, этих уродов. И вот этот охранник идет с этим шевроном армии Краева. И наши вахмандеи э, в Сибири из Зеленского, они видят и э, что надо потребовать, чтобы он на вокзале снял этот шеврон. Это просто ганьба. Вчера Дуда по-исторически красиво опустил украинскую делегацию. Не делег... Это он был делегацией, он к нам в гости приехал. И Зеленский с какого-то подуна ему дал орден. И ему надо было дать фалоимитатор, дилду резиновую. Первой степени. Вот такую. так что даже в жопу слону не влазит. Владимир Александрович должен изучить, ну такие... Э, я сейчас расскажу про два случая, но их было намного больше. Как мне написал один подписчик, что поляки их же перепрошивают еще в детском садике, кто самые главные враги. На первом месте россияне, на втором э, э, мы. Продолжаю я Аляпе Зеленского вчера, Владимира Александровича, которому я желаю всего самого лучшего. Владимир Александр Александрович должен узнать про такую тему, как Резня в Сахрыне. Это сейчас получается Восточная Польша, где армия Краева зашла, руководил этой операцией Зенон Яхимик, позывной Виктор, и крестьянский батальон, эти хлопаки, БХ, были так называемые, Станислав Бассай. Они подпалили деревню две. Украинские, там чисто украинцы. И остались, мужиков не было, остались деды, бабки, старые дети. И они сошли 1300 человек. Резня в Сахрыне. Учим, да, что такое армия Краева. Вчера просто была катастрофа дипломатическая, историческая. Катастрофа. Вадим Александрович, он вас опустил и унизил, это имел, этот Дуда кончил А вы ему дали орден, за что? И еще такая была... Э Одна из, ну, самые такие крупные, что они носили геноцидную форму, это трагедия села Красный Сад, где поляки убили именно гражданских и спалили 104 человека. Красный сад это Гороховцы, территория нынешнего Гороховского района, Удский Луц, район. Да. Возьму паузу. Поэтому... Чтобы таких ляпов не было, надо учить историю. Вчера просто был позор, исторический позор, ганьбища. Выходят они, эти все спецпризначенцы Дуды, на улицу, они должны просмотреть шеброны и снять с них, прямо снять. Если Дуда поднимет скандал, ну значит это его проблема. Как правильно сказал Ветрович, <coughs> что это мы должны отказываться от своих национальных героев. Если по Польше, если ты скажешь, что он Б это супер, это уголовная ответственность, то мне насрать на ту Польшу. В общем, Дуде надо было вчера дать орден Гандуна, но ему дали нашу государственную награду. Но ну, у нас государственные награды, <coughs> у Медведчука сколько этих государственных наград. Резиновая Дуда.